Доброе утро, Кей. Ой. Доброе утро, Селли. Селли? Кей, а Селли пропала. Может быть, что-то случилось? Поеду ее искать. Селли! Селли! 3 тоннеля. Куда же она могла поехать? Первый, во второй или в третий? Начну с первого. Ой, куда я попал? О, Тайо! Привет, Кей. А ты не видел здесь Селли? Нет, ее здесь не было. Поеду искать дальше, в другом тоннеле. Подожди, Кей. Помоги опустить мост, пожалуйста. Конечно! Давай вместе. Ой. Еще чуть-чуть. Спасибо. Поеду во второй тоннель. О, Поль, Рой, привет! А вы не видели Селли? Привет. Нет, мы сами ищем нашего друга Хелли. Ты нам поможешь? Конечно! Хелли! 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 Что это здесь? Помогите! Я запутался в ветках. Ой, сейчас. Спасибо, Кей, что вытащил меня. Не за что. Тебя ищут твои друзья. Пока! Проверю последний тоннель. О, кажется, я слышу Селли. Кажется, мне сюда. Селли, смотри, как я могу. Я тоже так умею. Как весело. Селли, вот ты где! Я тебя целый день ищу! Привет, Кей! Я решила навестить свою подругу Скай. Ну, надо предупреждать, когда вот так уезжаешь. Ой, извини, я не подумала. В следующий раз обязательно скажу заранее. Кей, прыгай к нам в бассейн! Сейчас только разгонюсь. Ой. А теперь нам пора, а то Даг беспокоится. Да, конечно. Скай, пока. Пока. Приходите еще.